Уважаемые зрители, здравствуйте! Я всех вас приветствую на своем канале «Встреча у камина». И в этом видео я сделаю обзор э, на колоду, которую создала я сама. Это перед вами вот лежащие две колоды. Это колоды-компаньоны. Одна из них летний вариант, вторая зимний вариант. Поэтому здесь на рубашке я сделала сочетание снежинок и клевера. Это рубашка колоды. Сейчас я сделаю обзор на одну. У меня колода зимняя и колода летняя. И вот сегодня будет летняя колода, ее посмотрим. А во втором видео я сделаю обзор на зимнюю колоду. Мой первый опыт в таком, знаете, непростом и необычном деле, как создание колод. Но вот как мне думалось, то, что я хотела учесть для самой себя в первую очередь, то я и сделала. Смотрите, колода размером 7 на 10. Вот следующую колоду я буду выпускать, я сделаю немножко ее больше. Я учту то, что не совсем подходит по размеру. Для меня немножечко маловаты карты. Их не нужно делать громадными, но и чуть-чуть больше. Следующую колоду я сделаю немножко больше. Что здесь еще сказать? Использовала картон, хороший, плотный картон. Карты очень хорошего такого качества получились. Матовую ламинацию я использовала. Мне не очень нравится, когда карты бликуют на экране. Ну и что еще сказать? Да вот, наверное, все. Теперь я просто переверну ее. Да, не сказала, что я не делаю коробочки. Я не люблю карты в коробочках. Я всегда шью мешочки. Даже на те колоды, вот у меня почти 50 разных колод, у меня все колоды помещены в свой мешочек. Не люблю карты, которые лежат в коробках. В коробках, пожалуй, лежит только то, чем я не пользуюсь. Итак, вот она, колода перед вами. Ну, и я, знаете как, не буду каждой карте значения, вы так их уже знаете. Это обычные значения в картах Ленорман. И здесь у меня всего лишь добавлено 3 карты для своего удобства. Как я понимаю это, и вы это посмотрите. Значит, что еще я хотела сказать? Вот знаете как, 36 карт, которые, простите, ушла камера, 36 карт по системе Ленорман, и в той же системе я добавила еще 3 карты в каждую колоду. Вы сейчас это все увидите, я вам покажу и скажу, почему я их добавила. Итак, первое – это всадник. Вот он всадник, который, посмотрите, здесь тоже значение, знаете, немножечко такое интересное. Вот он едет в бричке, да, а, у него запряжена одна лошадь, один конь впряжен в повозку, в бричку, но рядом идет еще конь, который сменит уставшего коня в дальней дороге. Здесь тоже, знаете, как я вложила определенный смысл в это, что всадник очень быстро мчится, ему некогда останавливаться на отдых, он очень спешит доставить вам благую весть. Вот, пожалуй, так. Следующая карта клевер. Ну, здесь, пожалуй, нечего добавить, просто клевер как таковой, и его значение по системе Ленорман все знают. Карта корабль, парусник, который летит на всех парусах. Он надут ветром парус его, волна бьет о его борт, несмотря ни на что, корабль летит вперед. Тоже значение по Ленорман самое обычное. Карта дом. И мне захотелось сделать дом такой, знаете, очень четкий, комфортабельный, уютный и достаточно большой. И посмотрите, тоже обязательно в окнах горит свет, горит фонарь перед входом. Это значит, что как сигнал дом и его обитатели вас ждут. Где бы вы ни находились, всегда в доме вы найдете уютную атмосферу, тепло, еду и все, что вас окружает, приятного и прекрасного. И дом, вот сам дом, он говорит о том, что иди ко мне, там уют, тепло, и ты можешь укрыться от всех невзгод.
Карта дерева. Дерево тоже. Дуб шикарный, с развесистой, со развесистой кроной, с огромными такими толстыми корнями, которые плотно вцепились в землю, никакая буря его не свернет. Вот она, карта дерева. Все значения по Ленорман там и так понятны. Карта тучи тоже, как бы, знаете, значение самое обычное по системе Ленорман. Тучи, которые луч солнца пробивает вот эту толщу неприятностей, каких-то таких, знаете, событий, которые вам не нравятся, от которых вы нахмурились и расстроились. Вот это солнышко, оно сейчас выйдет и встанет все на свои места. И теперь вот две карты под одним значением – это карта змея. Мне давно не хватало такого в раскладах по змее, когда змея показывает здоровье и когда змея показывает любовь и страсть, да, когда она показывает соперницу, разлучницу. Поэтому в этой колоде в своей я посмела себе сделать две карты змея. Здоровье, вот посмотрите, вот эта страшная змея, кобра, она капает свой яд в мисочку, она отдает свой яд для того, чтобы кому-то поправить здоровье. Символ здоровья. И вот он символ любви, символ того, что змея вползает в вашу личную жизнь для того, чтобы отнять у вас любимого, навредить вам, а, внести раздрай, смуту, скандал в ваши отношения с любимым. Дальше восьмая карта, карта гроб. Карта гроб. И вы знаете, вроде ничего примечательного. Я не собирала здесь. Карта гроб, она всегда несет тоже, знаете, свои символы. И я единственное, что добавила, смотрите, плющ, обвивающий эту карту, этот гроб, вернее. Знаете, плющ, он символ бессмертия. Символ бессмертия, и знаете еще как? Символ какой-то стабильности такой. И вот мне захотелось, чтобы этот гроб был обвит именно плющом. Здесь не нужны никакие цветы, а уже нам карты, которые рядом, подскажут, как рассматривать этот гроб в положительном или отрицательном значении. И дальше букет, карта букет. И вы знаете, вот ведь по букету, казалось бы, прекрасные розы, прекрасные цветы, которые поставлены в красивую вазу. Но такой скрытый немножко смысл карты в чем? Посмотрите, лепестки роз, которые усеяли уже стол, розы опадают. Они не вечны, потому что они уже срезаны. И, конечно, уже считается, что это цветы мертвые. И вот здесь, да, я заложила по-своему. Я добавила эти лепестки опавшие, потому что карта вообще, она что говорит? Лови момент. Живи в сегодняшнем моменте. Потому что дальше, завтра придут обычные серые будни. Поэтому сегодня, знаете, как вот по картам мадам Дюбари, я всегда говорю, когда там танцующая парочка на фоне солнца, это не просто лови момент и живи полной жизнью, а еще и пей, танцуй и веселись, да, там такая парочка интересная, веселящаяся. Так и здесь, ты сегодня в этом дне вот устрой себе этот праздник, проживи этот день на полную катушку, а завтра придут будни. Карта коса. Вот она, срезанные колосья, уже они подготовлены к тому, чтобы их перевести в хранилище. Коса лежит, она устала от работы, и сейчас это что нам говорит? Что работа сделана, вы достигли своего результата. Вот самое такое мое любимое значение по карте коса – это поставил точку, достиг результата, скосил свою жатву. Так и здесь. Ну и, конечно, не без того, что карты, которые рядом, они нам подскажут и расширят понятие, почему здесь коса. Дальше карта плети метла.
Я назвала это метлой, но здесь присутствует и плеть, как вы видите. И посмотрите, мне захотелось, чтобы здесь был, знаете, такой тлен. Вот этот, как его называют, не мусор, но мусор тоже присутствует, но еще и такая пыль. И вот эта метла, конечно, главное назначение метлы — вымести ссор. Убери у себя в голове, убери у себя в доме, наведи порядок и спокойно живи дальше. Мы сами знаем все, карта метла несет много значений. Ну и плеть. Плеть здесь, знаете, так немножечко в сторонке, и она не очень акцентирована у меня, потому что я не очень люблю плеть вообще как таковое значение, но не без того. Плеть здесь как напоминание. Если какие-то раздоры и ссоры, и это все тебе больно и неприятно, наведи порядок и добейся нужного тебе результата. И вот теперь еще одна двойная карта — это карта птицы. Ну, это не диво, в Ленорман во многих колодах присутствуют две карты птицы, правда? Карта певчих птиц и карта совы. Ну вот совы я оставила без изменения. Здесь все понятно. А сороки у меня не певчие птицы, а сороки. Мне, знаете, это ближе, чем певчие птички. Певчие у нас прилетают вот сейчас по весне, и я буду выходить слушать соловьиные трели, и чириканье разных птичек уже начинается. Но сороки присутствуют у меня под окнами каждый день и каждый вечер. И для меня они, знаете, такие вот именно трещотки. Вот они без умолку, вот как здесь я сделала. Они собрались на свой вот такой, знаете, сходняк, как говорят. Кумушки собрались на полянке, сели и давай трещать без умолку. И что они трещат? А перемалывают косточки друг другу. Они о чем-то таком спорят, они рассказывают друг другу новости. То есть все значение, как по картам птицы певчие, конечно же, здесь вложено. Ну, вот так я захотела. Так, карта ребенок. Ребенок, ничего тут нового, никаких дополнительных значений я сюда не вложила. Ребенок, вы сами знаете, что значит карта ребенок в системе Ленорман. И дальше леса. И тоже, знаете, особо здесь нет никаких дополнительных символов. Лиса, вот у нее пасть открыта, у нее такой сосредоточенный взгляд, и она бежит, потому что это самое главное в ее жизни. Работай, работай день и ночь. Она бегает по лесу в поисках пропитания, и она очень уже устала, но она все равно должна бежать, она должна искать свою добычу. И что по карте, мы с вами знаем. Всю символику карты леса. Я не буду перечислять, зачем. Итак, дальше медведь, 15-я карта. И здесь медведь у меня представлен в полном таком своем многообразии. Он и страшный, и жуткий, он властный, вот эти вот у него когтищи, лапы огромные, он встал на дыбы, потому что он начальник, он во всем главный. Как главный в лесу, хозяин леса, так главный и на работе, если мы рассматриваем с вами работу. Так, дальше. Карта звезда. Звезда пленительная, сияющая на небосклоне, ваша звезда, ваша цель, к которой бывает трудно добраться. Дальше карта аисты. Аисты. Вот здесь мне захотелось, чтобы это были не просто аисты в полете, это немножко другая символика, а именно в гнезде, потому что для меня главное в карте аисты — это, конечно, очаг домашний, это гнездо, это то, что для нас главное в жизни. Наши дети, наш дом, наш вот этот очаг семейный, который символизируют карты аисты. Ну и не без того, вы видите как? Ребенок, аистенок сидит в гнезде, а родители поднялись в воздух в поисках пропитания. В поисках пропитания им приходится летать тоже много. И, конечно, то, что в карте аисты заложены перелеты, переезды, вплоть до эмиграции, да, мы с вами знаем, здесь тоже просматривается. Ну и дальше. Карта 18, карта собака.
Знаете, ненавижу, когда собак садят на цепь. Для меня это ужасно, мне самой больно от этого бывает. И это такие обездоленные собаки, поэтому здесь я ее сделала безо всякой привязи. Она вот вроде и есть у нее ошейник, и есть такая, знаете, вот как замочек такой. Но это не говорит о том, что она сидит на цепи день и ночь. Скорее всего, здесь можно прицепить этот карабинчик для того, чтобы взять на поводок и пойти куда-то в дальнее путешествие с ней, погулять по дальним тропинкам леса, возможно. И, конечно, вся символика здесь есть. То, что положено по Ленорман, собака вам говорит. Карта башня 19. И мне захотелось сделать башню высокую и, знаете, такую вот обособленно стоящую. Вот город там где-то далеко. А она стоит, красуется вот на самой верхней точке, над городом как бы. Почему? Да потому что по башне всегда идет обособленность, какое-то вот, знаете, такое ощущение, что ты один везде. Ты один, но ты стоишь на своем, ты всегда как скала. Придерживаешься своих нерушимых правил и заповедей, которые сам себе придумал. Это одно из значений. А потом, ну, второе, мы с вами знаем, что карта башни несет в себе, что это, конечно, официальное учреждение, это место, где вы работаете. И вот почему я здесь захотела такую длинную лестницу, которая идет, знаете, опоясывая эту башню до самого верха. Да потому что это карьерный рост. Надо начать вот с первой ступеньки, чтобы добиться вершины в карьере, правда? Карта башня. Ну и карта сад. Самое обычное значение карты сад мы с вами все знаем. Дальше карта гора. Очень мною любимая карта. Вы знаете, ну тоже здесь символика самая обычная. Человек стоит, он примеряется, как ему обойти эту гору, как преодолеть это препятствие, да? А гора неприступна, упирается вот прямо в самое небо, уходит в облака. Это говорит о том, что гора очень высокая, и препятствия по этой горе не маленькие. Карта развилка тоже. Это поиск пути. Вот по сути, мне бы хотелось назвать это поиск пути, но придерживалась я, конечно, названий, как в Ленорман. И здесь тоже, ну что здесь добавить? Все предельно ясно, правда? Карта-развилка. Карта мыши. И вот они, мыши. Мыши, которые сидят в своей норке и делят добычу. Они притащили эту добычу к себе в норку. Здесь вот горит какой-то такой свет тусклый. Конечно, в норке у них света нет, но тем не менее откуда-то источник света немножечко пробивается. И вот они делят эту добычу. А здесь, посмотрите, у них еще какие-то объедки. И это символ того, что мало того, что они питаются объедками, но здесь еще, знаете, как самый обычный смысл карты, а, карты мыши. Это мы с вами все знаем. А еще я, знаете, как люблю по карте мыши вложить еще один смысл. Это зверьки, которые живут в норках не по одной особи, а такими, знаете, семьями, колониями. И они все тащат в норки. Они все тащат, где что стырят, там то и в норку тащат. Это накопительство. Это делание запасов. Так и я, бывает, в раскладе говорю, что здесь, ну, тоже надо смотреть карты, конечно, которые окружают в раскладе, но, тем не менее, зачастую карта мыши проигрывается как то, что человек должен пополнить свои запасы. От этого, возможно, он потеряет финансы. Но это будут не страшные потери какие-то, это будет не кража, а именно для того, чтобы пополнить запасы и купить что-то необходимое ему. Карта 24– это сердце. Здесь тоже все предельно ясно. Сердце на ладонях. Ваше сердце открыто для любви, открыто для всего самого доброго, лучшего. И недаром это сердце все проросло цветами. Так, дальше. Карта кольцо. И тоже здесь предельно ясно все. Это договоры, это соглашения, это обсуждение каких-то нужных и важных бумаг для того, чтобы прийти к написанию, к подписанию, вернее, каких-то
нужных вам решений и соглашений. Карта-книга. Карта-книга у меня тоже, знаете, как я ее сделала? Она покрыта пылью вековой, и она просто вот этот фолиант, древний фолиант, он весь в пыли и в паутине. Да, я не захотела сделать книгу открытой, потому что все знания нам достаются с трудом. Для того, чтобы получить что-то новое, какие-то знания, нам нужно потрудиться, сначала найти нужный нам фолиант, потом открыть его и только потом найти нужное, то, что нас очень волнует. И знаете, еще ведь мы знаем с вами, что по карте книга идет чернокнижье. Это то, что, да, не все пользуются этим, но тем не менее, здесь это тоже есть. Почему книга настолько старая? Карта письмо. И здесь тоже, вот оно письмо, которое написано именно для данного человека. Хорошая сургучная печать, которая запечатывает это говорит о том, что секретная информация, ее не надо разглашать всем, она предназначена только для вас. Карта мужчина. Мужчина не захотела делать молодых. Мне больше нравятся люди среднего возраста, когда вот в картах, в колоде, не люблю колоды, где есть такие, знаете, полуобнаженные, какие-то очень фривольные, не люблю этого. И потом у меня колода не предназначена для любовных гаданий. Конечно, нет, это обычная колода. Мужчина. Карта женщина, и тоже здесь женщина достаточно такая, одета красиво, нарядно, можно сказать. Но она не несет в себе особой сексуальности, я бы так сказала. Это такое, знаете, спокойное времяпровождение и спокойная жизнь. Но по карте женщины мы с вами знаем, какие идут символы, правда? Карта лилии. И вот она, вот еще двойка карт. Это третья, то, что я вам говорила, которые у меня добавлены. Карта лилии и карта лилии, да. И вот для меня очень важно, если я открываю какую-то колоду, и какая там карта лилии, белая или красная. Символы разные, мы с вами знаем, да, можно даже не проговаривать все это. Значения здесь различные. Это как любовь, это любовные какие-то отношения, сексуальные связи, а здесь совершенно другое значение, да, и мы с вами это знаем. Итак, дальше, я и так уже очень долго. Карта Солнца, Солнце. Все здесь предельно ясно и четко. Прекрасный летний день. Вовсю светит солнце. Оно светит везде, всем и всем одинаково. И нужно обязательно пользоваться тем, что солнышко вам светит. Оно обогревает вас, и вы должны, в свою очередь, обогревать других, окружающих вас, как это солнышко. Карта Луна, карта женская. И вот вы знаете как? Конечно же, здесь символика та же самая. Значения карты абсолютно те же, что в колоде, в обычной колоде Ленорман. Карта ключ. Вы знаете, вот у меня здесь три вот эти, как они называются, личинки, да? То есть три замка, и вы должны понять правильный путь решения. Вы должны понять, в какой из замков вставить свой ключ. То есть здесь дается множество выбора. Вы держите в руках ключ, вы знаете, как решить проблему, только нужно правильно двигаться к ее решению. Карта рыбы. Ну и здесь, конечно, смотрите, золотые рыбки плавают в пруду. Огромный прекрасный пруд. И рыбок здесь очень много. Говорится о том, что финансы вы получите хорошие и в достатке. Ну, а еще это карта эмоций, и здесь тоже просматривается то, что эмоции будут бурлить. Вы будете плавать, как рыбка в воде, в своих эмоциях. Итак, карта якорь. Якорь, вот он массивный, чугунный, наверное, правда, как якорь, который лежит на песке у прибрежной волны, а яхта вот встала на этот якорь. Она опустила свои паруса, паруса не надуты, яхта никуда не собирается отчаливать, и все говорит о тишине и покое. И море не волнуется, здесь все прекрасно, все дышит покоем
и таким, знаете, вот буквально умиротворением, что ли. Вот, пожалуй, и все. И карта крест. Вот он крест, старый чугунный крест, который поставлен где-то, да. Не будем мы так уточнять, где он поставлен, но здесь тоже, видите, он обвит плющом. Вечность, вечность– это бессмертие, которое тоже как символ креста. Ну и никогда я не хочу сказать в раскладах, что крест– это вот несите свой крест, пусть он будет тяжел. Нет, не люблю такие значения. Знаете, значений у креста тоже много. Выбираем, конечно, то, что подходит в раскладе, но тем не менее мне не хотелось сделать такой прямо вот, знаете, страшный, неприятный крест, который вот говорит о том, что давай на загорбок себе взвали эту ношу и тащи. Нет, конечно. Ну, вот так. Вот эта колода летняя. Мой вариант. Зимнюю колоду я сделаю отдельный расклад. Благодарю вас за внимание. Простите, что долго, но не умею я быстро. Мне не хочется, вот знаете, 3 минуты, как некоторые обзоры делают карт, когда вот 3 минуты пролистнули всю колоду, а чего поговорить-то о значении карт? У каждого таролога есть все равно свои значения в любой системе. Всегда человек нарабатывает что-то свое, видение свое каждой карты. Ну, простите, кому-то может не понравиться, кому-то понравится. Буду рада отзывам, комментариям. Ну и на этом с вами прощаюсь. Спасибо за внимание. До новых встреч. Ваша Галина.